Это наша мягкая сила. Именно так говорят о соотечественниках за рубежом в России. Люди, чья душа и родной язык русский или татарский всегда переживают за свою родину. Сегодня на Конгрессе соотечественников в Москве десятки гостей из-за рубежа. И, как выяснилось, среди них практически нет тех, кто не знает, что такое сабантуй. Альфия, Венера, Джей и другие наши соотечественницы татары из-за рубежа. Палитра стран самая разнообразная, начиная с СНГ, заканчивая Австралией. Конгресс соотечественников собирается в столице раз в 3 года. И это отличный повод, чтобы поговорить о наболевшем и поделиться новостями. Альянс татар Европы является самой крупной международной организацией соотечественников. А Венера Вагизова сразу выбрала для встречи национальный наряд, чтобы, как говорит, не затеряться. Всем было понятно, перед вами татарка. Как вас воспринимают здесь, вот в таком наряде национальном? Нормально, уже привыкли, не первый раз. О том, как поддержать соотечественников за рубежом, как сделать все, чтобы уцелели родные языки и традиции, говорили все спикеры панельной сессии. Опытом Татарстана поделился спикер Госсовета Фарид Мухаммедшин. Слышали, что такое сабантуй? О том, что взаимодействие с татарскими диаспорами за рубежом – это государственная политика республики, Фарид Мухаммедшин говорит уже на полном серьезе. Госпрограмма оказания содействия добровольному переселению в Республику Татарстан была принята. В текущем году согласовано участие 334 кандидатов. Въезд в республику, а также планируется 588 членов их семей. Действующие в республике практики по работе с соплеменниками. Сегодня их спикер Госсовета Республики подробно озвучил, а позже ответил на вопросы коллег и журналистов. В частности, о том, какой опыт Татарстану интересен со стороны. Как оказалось, работа Московского дома русского зарубежья имени Александра Солженицына сейчас изучается татарстанскими специалистами. И еще в планах открыть в республике музей татарской эмиграции. Дина Гзалиева, Павел Тюкавкин, Александр Ярошов, Марат Закиров, ТНВ, Москва.